Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амшик Шара. Я и мои коллеги расскажем вам о главных событиях дня. Сегодня в выпуске. С января 2022 года Минздравом Республики Абхазия на неотложную медицинскую помощь было потрачено более 50 миллионов рублей. Состоялся ежегодный культурно-спортивный фестиваль «Абаза». Министр просвещения Инал Гавлия с рабочей поездкой посетил университет Сириус в Сочи. С января 2022 года Минздравом Республики Абхазия на неотложную медицинскую помощь было потрачено более 50 миллионов рублей, и сегодня работа в этом направлении продолжается. Подробности у Сарии Кварцхилия. Маленькому Денису Адлиба 11 месяцев. Малыш родился с синдромом Пьера Робена. У него недоразвитие нижней челюсти, расщелина неба, волчья пасть и глоссоптоз – короткий язык. Денис не может самостоятельно глотать, питается он только через зонд. Малышу требуется несколько операций. А в начале года в одной из московских клиник маленького Дениса прооперировали. Расходы на сумму 295 тысяч рублей взял на себя Минздрав Абхазии. В 9 месяцев ребенку провели операцию на расщелину мягкого неба. Сейчас мы ждем вторую операцию на расщелину твердого неба. Также ждем операцию на язык, на исправление патологии языка. Все 11 месяцев нам помогают. Как я уже сказала, оплатили нам операцию с Минздрава. Также с нами рядом находится волонтерское движение «Анна София». И также у нас еще продолжается сбор у волонтерского движения «Анна София» на вторую операцию, поскольку у нас ждем назначения на вторую в течение 2-3 месяцев. А 8-летняя Саманта Возба родилась с синдромом Дауна и пороком сердца. Еще в первый месяц жизни малышки устранили дефекты клапанов. Уже к 3 годам Саманта была веселым, активным и очень общительным ребенком. Однако после воспаления легких в крови у нее обнаружили опухолевые клетки, бласты. После обследования в детской краевой больнице выявили острый лимфобластный лейкоз. После долгой и тяжелой химиотерапии малышке стало лучше. А минувшей осенью она пошла в 1 класс. Но в январе у нее снова заболели суставы и появилась усталость. Рак вернулся. Нам заведующее отделение вместе с лечащим врачом Краснодарской краевой больницы детской дали рекомендации по поводу применения одного из, насколько я знаю, современных препаратов. Его у них в больнице не было в наличии. Это дорогостоящий препарат, очень дорогостоящий, и там нас включили в Русфонд для того, чтобы собрать сумму. А курс лечения в деньгах переводится где-то около 1,5 миллиона рублей. Когда об этом узнали наши друзья, это в частности и руководитель детского центра Саркяла Ирина, и волонтеры, и активисты, и Амра Лакоя в том числе. И вот благодаря им они непосредственно обратились к министру в тот момент, когда у нас начались сборы. Министр здравоохранения взял на себя ответственность, он организовал поездку в Москву. То есть, получается, фонд на том этапе приостановил сбор, и нас отправили. Там это лекарство, которое нам необходимо было, у них было в наличии, это центр имени Блохина. Это лекарство они получили в соответствии с тем, что у нас есть полис, мы являемся гражданами Российской Федерации. И исходя из содействия министра здравоохранения, мы туда попали без каких-либо проблем и нареканий и незамедлительно начали проводить соответствующее лечение. Огромное спасибо хотел бы выразить Ивану Сократовичу Стиледи, руководителю онкоцентра имени Блохина, за помощь, мгновенную реакцию на нашу просьбу. Ребенок поехал в Российскую Федерацию, получил необходимый курс лечения. На данном этапе в режиме ремиссии он выписан на амбулаторное лечение. Очень много пациентов получают лечение на территории Республики Абхазия, но определенный пласт пациентов есть, которым необходима помощь за пределами Республики Абхазия в Российской Федерации. Поэтому мы плотно контактируем с российскими клиниками. Это 1-я краевая больница города Краснодар, 4-я больница Сочи, онкологические центры Краснодара,
Краснодарского края. Также мы взаимодействуем и с крупными центрами федерального значения. Это в городе Москва, там, в Санкт-Петербурге и в других крупных городах Российской Федерации. Да, налажено взаимодействие по этим направлениям. Это сердечно-сосудистая патология. В основном мы направляем в Первую краевую больницу имени Чаповского, профессора Чаповского, где руководит академик Парханов Владимир Алексеевич. Вот эта клиника очень много оказывает нам помощи в лечении наших граждан. Взаимодействуем мы и в режиме санитарной авиации, когда необходима помощь в экстренном порядке, когда наши граждане попадают в такую ситуацию, на которую необходимо незамедлительное реагирование и принятие незамедлительных мер. Своевременное направление на консультирование и лечение больных по неотложным медицинским показаниям в научно-исследовательские институты, лечебно-профилактические учреждения, находящиеся за пределами Республики Абхазия, одна из главных задач Министерства здравоохранения, отметил Эдуард Будба. Есть ситуации, когда нужно пациента сегодня и сейчас повезти. Это касательно, допустим, экстренных травм или там сердечно-сосудистой патологии или там других нозологий, которые требуют незамедлительного перевода в профильный стационар Российской Федерации. В этом направлении мы, как правило, оперативно реагируем. Но для того, чтобы попал пациент в то или иное лечебное учреждение, мы выписку, которую мы здесь на территории нашей республики получаем в лечебном учреждении, отправляем в клинику Российской Федерации. Там тоже люди смотрят, проводят консилиум и говорят: да, это наш пациент, он должен приехать к нам в такое-то время, в такой-то по такой-то дату, понимаете? И эта клиника под нашего пациента держит резерв. И пациент уже спокойно приезжает в это лечебное учреждение, где его уже ждут. Вот, хотел бы четко пояснить. Некоторые пациенты, допустим, самовольно приезжают, там договариваются, а потом просят Министерство здравоохранения там, и так далее. Вот, чтобы вот этого вот не было, мы стараемся всем грамотно объяснять. Да, может, на все 100% всех мы не можем, но мы максимально стараемся каждому пациенту, который обращается в Министерство здравоохранения, помочь. Это наша задача. Эта задача мне поставлена руководством страны. Как добавил министр, есть случаи, когда Минздрав может решить вопрос пациента в течение дня. А бывает, когда на это нужно больше времени. Для того, чтобы, допустим, по кардиологии принять человека, которому нужно сделать, допустим, который надо сделать коронарографию, в последующем стентирование, к этому же тоже надо подготовиться, правильно? Клиника должна иметь резервы, должны иметь запасы, они должны знать, что приедет пациент, под которого нужно иметь, вот, допустим, вот такое оборудование или расходники, которые будут использованы. На сегодняшний день ведутся переговоры с российскими специалистами в области педиатрии, а именно обсуждается приезд сотрудников из ведущих клиник РФ для обследования детишек с диагнозом ДЦП и СМА. Мы уже определили, в какие клиники они пройдут, на диагностику дополнительную, если при необходимости, может, что-то надо дообследовать. И потом в плане реабилитации. В этом направлении и с фондами мы тоже работаем. Вот сейчас уже начали работу с определенными фондами. У нас же также и в стране есть наши благотворительные фонды, которые тоже помогают детям. Мы, как со стороны Минздрава, мы тоже содействуем работе этих фондов. Помимо того, что мы говорим, что граждане выезжают за пределы Республики Абхазия, Российскую Федерацию на лечение, мы основной акцент делаем сейчас и на оборудование, на инструментарии, на компетенции врачей, которые здесь будут оперировать. Вот буквально вчера наш коллега из Российской Федерации, который работает в одном из ведущих российских центров, мы с ним встречались, он безупречно владеет эндоскопической методикой, работал на аппаратах, роботах Da Vinci, оперировал. Это определенный уровень доступа, тоже допуска к операционной нагрузке. Вот мы вчера с ним проговаривали вопрос, он готов вернуться в республику и помогать нам в становлении именно вот той службы и оперировать. И мы будем заявляться и просить, чтобы, допустим, усиливали ту или иную службу для того, чтобы все виды оперативного вмешательства делались на территории Республики Абхазия. У нас такие планы. Эндоскопией должны заниматься максимально, перейти в эндоскопическую хирургию максимально.
Для этого нам нужны оборудование, стойки, хирургические, операционные блоки и так далее. В этом направлении тоже будем просить руководство страны, чтобы нам помогли для того, чтобы наши граждане уже здесь непосредственно получали высокотехнологическое медицинское вмешательство. В нашем репортаже сегодня истории двух героев, маленьких бойцов, которые каждый день борются за жизнь. К сожалению, в республике немало людей с проблемами со здоровьем, и не у всех есть возможность самостоятельно оплатить лечение. Так, с января 2022 года на неотложную медицинскую помощь нашим гражданам Минздравом Абхазии было потрачено более 50 миллионов рублей. Работа в этом направлении продолжается. Сария Кварцхеля, Константин Парулова, Лилиан Маршан, Камила Джопуа, Абхазское телевидение. В Черкесске завершились 7-е игры народа Абаза. Игры состоялись в рамках ежегодного культурно-спортивного фестиваля Абаза. 7-е игры народа Абаза собрали 9 абазинских аулов, команда из Абхазии и Ставропольского края. Мероприятие было организовано Международным объединением содействия развитию абазино-абхазского этноса Алашера совместно с Абхазо-абазинским конгрессом. В 9 утра в ауле Кубины Абазинского района начались игры народа Абаза. Это культурно-спортивный праздник, пронизанный духом единения и братства. За право называться самым спортивным абазинским аулом здесь шла жаркая борьба в различных видах спорта. Основные из которых футбол, волейбол, бег на 100 метров, стрельба из лука, а также из пневматики. Наряду с основными видами соревнований прошли и альтернативные. Это шашки, дартс, бой подушками, лазание на столб и многое другое. До начала соревнований мы успели пообщаться с участниками абазинских игр. Команда из Абхазии с раннего утра на ногах и ждет своей очереди выхода на поле. Среди нас есть те, кто впервые участвует в абазинских играх. Но настрой у нас боевой, настроение прекрасное. И пусть победа будет за сильнейшим, отметил координатор местных отделений ВАК, капитан команды Валерий Берзеня. Настрой боевой. Встали в 6:30 утра. Позавтракали. Конечно, сложно было встать, но этого требует дела. Во многих видах первый раз участвуют ребята, но при этом никто не будет сдаваться без боя. Помимо футбола, волейбола, помимо командных игр, мы принимаем участие еще в индивидуальных. Это троеборье, лазание на столб 4-метровый, это стрельба из лука, стрельба из пневматики, армрестлинг и так далее. Там много. Вот сейчас как раз позади меня взвешивание на армрестлинге, на толкание гир идет. Вы думаете, победа за кем будет? Победа за сильнейшим. А мы точно будем рвать и метать, чтобы быть сильнейшим. Из-за пандемии игры народа Абаза не проводились вот уже 2 года. И все мы очень ждали этого дня, говорит Марина Пазова. Женщина сегодня пришла вместе с семьей и болеет за своих племянников, которые участвуют в абазинских играх. Очень ждали. Вот последний, когда были в ауле Эльбурган, там тоже мы были. Все равно для культуры народа не каждый день собираются, особенно когда народ малочисленный такой. Очень приятно, конечно, присутствовать на таком мероприятии, не могли пропустить. А какие соревнования вам больше интересны? Ну, у меня племянники участвуют. Бег, футбол, прыжки. Ну, от другого аула тоже участвуют племянники. Я болею за всех. Представители абхазской делегации, которая прибыла на абазинские игры, встретили национальными абазинскими блюдами мамырса и бахмыса. А после прошло официальное открытие игр народа Абаза 2022. Слово было предоставлено председателю Высшего совета ВАК, президенту Международного объединения Алашера Мусе Икзекову. Наш сегодняшний замечательный праздник здоровья и спорта мы хотим посвятить столетию нашей любимой и замечательной республики и пожелать ей процветания. Спорт нас объединяет, спорт кует характер, грани каждого человека, чтобы мы реально могли ставить перед собой любые задачи и решать.
В абазинских играх участвовали 9 абазинских аулов – Эльбурган, Карапагу, Тапанта, Инжичукун, Красный Восток, Кубина, Койдан, Псыж, Старокувинск, а также команды из Абхазии и Ставропольского края. Нужно отметить, что накануне прошли отборочные соревнования по волейболу и футболу. Из участвовавших команд во второй тур прошли 4 команды. Таким образом, 24 июля соревнования открыли команды Кубина и Абхазия. С раннего утра и до позднего вечера в ауле Кубина проходили соревнования. Сюда съехались жители многих абазинских и других близлежащих аулов. Старшему поколению, молодежи и даже детям было интересно наблюдать за соревнованиями. И судя по тому, как они болели за свои команды, по этим играм здесь скучали. После завершения 7-х игр народа Абаза прошла церемония награждения победителей и призеров. Итак, на 3-м месте аул Псыж, на 2-м Эльбурган, а на 1-м месте аул Кубина. Кубина! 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 Команда из Абхазии не смогла занять призовые места в общекомандном зачете. Но в волейбольном турнире, в котором участвовали только девушки, наша команда первая. Лаура Капш, Арина Гонова специально для абхазского телевидения из Карачаево-Черкесской республики. В Абхазском государственном университете состоялась встреча ректора Олега Гварамия с ректором Северо-Кавказской государственной академии Русланом Качкаровым. На встрече также присутствовали студенты обоих вузов. Олег Гварамий отметил, что подобные встречи между вузами очень важны и способствуют плодотворному сотрудничеству. Студенты Северо-Кавказской государственной академии делились своими впечатлениями от пребывания в Абхазии. В рамках встречи состоялись круглые столы на различные научные темы. Очень рад встрече с моим коллегой Русланом Махаровичем. Мы уже говорили о будущем. Он был уже в университете, и даже уже есть такие моменты, которые важны и для нас, и для вот этого Северо-Кавказской государственной академии. Да. Кстати говоря, мы тоже уже начинаем подумывать о том, чтобы открыть медицинский факультет. Но не второпях. Мы уже давно готовим специалистов по медицинской биохимии. Кафедра у нас базовая, и она очень помогла и не только университету, но и всей Абхазии вот в условиях коронавируса. Для того, чтобы мы друг друга глубже узнавали, глубже проникали в традиции, в культуру, быт. Вот сегодняшний визит моих студентов, он один из вот таких вот маленьких шагов. Я полностью разделяю вот вашу позицию, для этого мы с вами не будем жалеть ни сил, ни средств, ни возможностей никаких. Что касается, вот вы говорите, хотим медицинский институт, как бы направление это открыть. Я думаю, что, может быть, есть смысл и об этом уже серьезно подумать. Мы тоже очень тяжело подходили к этому, но мы сегодня можем, вот я сегодня уже могу констатировать, у меня в академии, в медицинском институте обучаются не просто студенты из России, из Северного Кавказа. Сегодня у меня более 200 студентов из Индии обучаются. Мы их обучаем на английском языке. Сегодня из Шри-Ланки мы заключили соглашение. У меня там где-то уже 30-40 человек на подготовительном отделении находятся. Всегда будем рядом. Если вы надумаете открывать какие-то направления, всегда поможем и преподавателями, и возможностями какими-то нашими.
МЧС Абхазии сообщает, что гражданин Российской Федерации Тупикин Борис Евгеньевич, 1972 года рождения, был обнаружен в охотничьем балаганчике в 10 километрах от села Псху. Его жизни и здоровью ничего не угрожает. Ранее сообщалось, что третьи сутки сотрудники поисково-спасательного поста села Псху ПСО города Сухум ведут поиски гражданина РФ. Государственная инспекция по маломерным судам МЧС Абхазии настоятельно просит жителей и гостей республики соблюдать правила поведения на воде. На днях спасатели предотвратили потенциальную трагедию на воде. 19 июля жители Омска, супруги Физиковы, 94-96 годов рождения, заплыли от берега на 1,5 километра в районе поселка Агудзера Гулрипского района. Очевидцы происшествия сообщили об этом происшествии в МЧС республики. В 18 часов 50 минут прибывшие на место сотрудники ГИМС фактически насильно извлекли нетрезвую пару из воды и доставили на берег. По словам спасателей, шансы самим им доплыть до берега были минимальные, и они могут утонуть. В Сухуме прошла встреча представительниц движения «Матери Абхазии за мир и социальную справедливость» с активом Всероссийской общественной организации «Матери России». Подробности встречи у Эсма Голанзе. В начале встречи стороны тепло поприветствовали друг друга. У наших организаций одинаковые цели, задачи и стремления, отметила председатель движения «Матери Абхазии за мир и социальную справедливость» Гули Кичпа. Мы сейчас поставили наши уставы, они совершенно идентичны. То, что сказала Валентина Александровна, совершенно все вот эти ценности, семья, государство, родина, цели, задачи, стремления одни. Это установить в своих странах, в своих регионах мир. Вот за это мы боремся, и это мы сейчас желаем и России, и нам всем. Движение «Матери России» было создано в 2012 году по инициативе общественного и политического деятеля Валентины Петренко. На сегодняшний день оно объединяет более 700 общественных организаций, работающих в сфере семьи, материнства и детства в России. За традиционную семью наша организация борется, за то, чтобы поднять на уровень мать, на тот уровень, чтобы действовали кавказские даже законы. Ведь на Кавказе бросила платок между двумя войнами, и прекращается война. К сожалению, ни одно поколение еще не прожило у нас без войны. Но мы, матери России, за это боремся. Мы боремся вместе с вами, мы плачем вместе с вами. Руководитель Сухумского отделения движения Фируза Каппа отметила вклад России, добровольцев и диаспоры в победу в Отечественной войне народа Абхазии. Общение матерей добровольцев продолжается и сегодня. Каждая круглая дата ездим к семьям этих добровольцев, посещаем Северный Кавказ, в Нальчик, в Южную Осетию, в Северную Осетию, в Адыгею, в Черкесск, в Турцию. Они на отдых к нам в Пицунду приезжают, отдыхают. Мы приходим, гостинцы приносим. Они вот, когда мать с матерью поделятся, у них больше вот как-то вот эти переживания как-то облегчает сердце. Представительницы организации выразили надежду на взаимное плодотворное сотрудничество. Эсма Голанзе, Нарсоу Цулуке, Абхазское телевидение. Министр просвещения и языковой политики Инал Габлия с рабочей поездкой посетил федеральную территорию университета «Сириус» в городе Сочи. О ее итогах в репортаже Рады Чичава. Целью рабочей поездки Инала Габлия в Сочи в научно-технологический университет «Сириус» была проработка соглашения о реализации образовательных программ. В ходе рабочих встреч с ректором и проректором университета было обсуждено большое количество тем и вопросов, напрямую влияющих на развитие образования и культуры нашей страны. Обсудили самый широкий круг вопросов сотрудничества. Мы планируем создать сетевую программу совместно с Сухумским государственным колледжем и университетом «Сириусом», чтобы наши специалисты взращивались в Абхазии, в том числе. Выпускники колледжа, надеюсь, тоже скоро вернутся в Абхазию и будут у нас преподавать, работать в наших компаниях. Мы также предусмотрели возможность сетевой программы совместно с нашими местными компаниями в телекоммуникационной сфере, банковской сфере. И я думаю, это будет действительно польза для экономики страны, создавать такого рода специалистов. Вовлечение школьников Абхазии в образовательные программы, реализуемые «Сириусом», распространение педагогических практик федеральной территории в образовательные учреждения республики, совместная работа
работа в области культуры, археологии и экологии. Итогом рабочей встречи стали партнерские договоренности об общем взаимодействии по целому ряду важнейших вопросов. И также мы планируем сотрудничество в сфере экологии и туризма. Вот это тоже для них новое направление, поэтому наши коллеги, я думаю, из Института экологии тоже подключатся к этой работе, и мы будем взаимодействовать и в этом плане тоже. Также мы обсудили возможность ежемесячного участия наших школьников в программах образовательного центра «Сириус». Вот, это действительно передовое образование по физике, по химии, по биологии. Такие лаборатории оснащенные. Я сам бы с удовольствием бы там учился бы и уверен, что наши школьники захотят туда ездить, проходить отборы. Туда, конечно, надо будет постараться попасть. Также в ходе рабочего визита делегация из Абхазии посетила образовательные объекты федеральной территории Сириус, лаборатории информационных технологий, генетики и когнитивных исследований, нанотехнологий и биохакинга, мастерскую космических систем и автотранспорта и многое другое. Университет Сириус объединяет выдающихся ученых с мировым именем и только начинающих свой путь в науке, ведущие российские производства, компании, университеты и научные центры. Другой проект, который ребята реализуют, это онколитический вирус нового поколения, то есть это генетически модифицированный вирус, который кодирует сразу большое количество различных белковых факторов, которые при попадании в опухоль активируют иммунную систему и заставляют, собственно, макрофаги пожирать опухолевые клетки, Т-лимфоциты специфически их распознавать и уничтожать. И такие вирусы, они как швейцарский нож раскрываются в опухоли, сразу запуская большое количество иммунных реакций, направленных на уничтожение опухоли. Сириус призван стать своего рода лабораторией, площадкой для творческой свободы, поиска и экспериментов. Одно из самых интересных направлений университета – археология. Именно в этой области достигнуты договоренности о совместной работе университета Сириус и археологов нашей страны. Абхазская делегация вместе с руководителем Центра гуманитарных наук и искусств университета Валерием Кузьминым посетила раскопки византийского храма, который был обнаружен еще в 1972 году. Большая часть была взята для исследования, для того, чтобы понять, будет здесь культурный слой, будут здесь погребения новые. И да, это подтвердилось, они действительно существуют, культурный слой здесь есть, поэтому для вообще освоения, строительства здесь необходимо будет проводить ряд работ. Федеральная территория, конечно же, заинтересована в том, чтобы этот объект стал музеифицирован там, по всем современным стандартам. Согласно опубликованным результатам археологических работ, здание храма построено византийскими строителями в IX-X веках, по распространенному в то время типу «вписанный крест». Архитектура строения вписывается в круг памятников Абхазии X-XI веков. Наиболее близок найденный храм к плану храма X века в Лыхны. Исследования показывают, что это произведение не просто одной архитектурной школы, но и одного ее направления. Найденный храм планом похож также и на церковь Симона Канонита в Новом Афоне. Мы очень рады, что мы договорились о взаимодействии с Институтом археологии Российской академии наук и нашим институтом, вот, нашими археологами. Вот, на данный момент Министерство культуры тоже совместно с нашими археологами ведут раскопки на территории Сухумской крепости. Я думаю, им будет очень интересно посмотреть, да, этот уникальный объект историко-культурного наследия. По завершении рабочей поездки делегации также удалось побывать на большом летнем музыкальном фестивале «Сириус», в рамках которого на сцене большого зала Парка науки и искусства впервые объединились в трио ведущие российские музыканты. Рада Чачава, Камила Джопуа, Абхазское телевидение. 27 июля в Центральном выставочном зале Сухума откроется выставка под названием «Сухум. Праздник, который всегда с тобой». Впервые выставка была организована в 2020 году. На выставке представлены работы известных художников. Организатор выставки – Союз художников Абхазии. Мероприятие проходит при поддержке администрации города Сухум. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидрометцентра, 26 июля во вторник ожидается переменная облачность без осадков. Температура воздуха ночью 16-21, днем 23-28 градусов. Температура морской воды 25 градусов.
На этом наш выпуск завершен. До скорых встреч в эфире.